Телесные практики – это не дань моде, как некоторым может показаться. Это дань своей природе, потому что мы не только коробочка, которую мы носим с вычислительным центром на ножках, а мы – это три единства ума, души и тела. И, конечно же, должна быть связь, должна быть непрерывная связь между вашим умом, вашими эмоциями, вашим телом. Представляете, в нашей голове больше нескольких миллиардов мыслей промелькивает в течение суток. И это далеко не вся информация про вас. А вот про вас информация хранится в теле. И было бы неплохо знать вообще, что происходит с вами самими. Именно это и помогают делать практики, в которые вы заходите в глубокий контакт с собой. И с одной стороны, это бесконечное исследование себя, а с другой стороны, вообще-то это и есть единственный путь к